Сейчас я буду пробовать на вкус вот этот вот азиатский мерзкий деликатес. Это жуки-медведки. Только посмотрите на этих чудовищ. Это, кстати, необычная медведка, которую можно встретить где-то у нас в куче навоза, либо в огороде. Этих собирают специально на рисовых полях. Они более чистые и вкусные. Говорят, что они неплохо так укрепляют мужское здоровье. Наступает импотенция, слабоумие, заворот кишок и трудно ходить на толчок.